золотая кудря. Совсем маленькая веселая девочка поселилась во мне. Она очень любит прятаться, поэтому ее почти никогда не видно. Но иногда ей наскучивает сидеть без движения, в ожидании, что ее найдут. И она затевает какую-нибудь игру в отдаленном уголке меня. Краем глаза я замечаю скорость искорки света, прыжки и кружения где-то на периферии себя или иногда даже в центре. Ее золотые кудряшки подпрыгивают так в прыжках. Заливистый и хитроватый смех доносится до меня в виде горсти пузырьков, как из-под воды. Я начинаю улыбаться или в такт, или покачивать головой. Не знаю, откуда она взялась, золотая кудряшка.